Героя этого текста вместе с его братьями и сестрами какие-то добрые люди выкинули в лесу, в картонной коробке. Кто знает, что ждало бы малышей, если бы поблизости вовремя не оказались волонтеры приюта «Красная сосна». Они забрали щенков с этого с собой и позаботились. Один из них, озорной и шустрый, получил необычную кличку Бималье, за которой скрывалось более привычное нам сокращение – Бим. Бималье со своим мраморным окрасом обладал особым очарованием и красотой. Он целыми днями активно все исследовал, все ему было интересно, а лучшей наградой щенок считал хорошую компанию человека, желательно, сопровождаемую игрой. Не обделила природа этого песика и смекалкой, которой он умело пользовался. Шло время, Бималье жил в приюте, его братишки и сестренки разъезжались по домам. Однажды его фото увидела девушка Настя, которая на следующее утро, следуя велению сердца, тут же примчалась знакомиться с парнем. Бималье в новом доме получил новую кличку – Макинтош. Вот уже 5 лет он живет со своими хозяевами и не перестает радовать их и удивлять. Сколько всего мы пережили вместе, учились на ошибках друг друга, и без меня он никуда, делится эмоциями Анастасия. Он воспитал 3 щенков, когда они появились в нашем доме, и сейчас держит самый высокий статус в стае. Все так же любим и обожаем нами. Посмотрите, как изменился Бималье, Макинтош, встретив своего человека. Уверены, что и его хозяева изменили свою жизнь в лучшую сторону, когда познакомились с этим замечательным псом. Если вы брали животных из приютов или с улиц, поделитесь, как они изменили вашу жизнь и что нового привнесли в нее. С нетерпением ждем ваших историй в комментариях.